На весенние каникулы по традиции мы ездим отдыхать в участок Махсу-Аллах. На этот раз со мной поехала моя любимая троюродная сестренка Саина. В этот раз нас там никто не встречал, потому что бабушка была в это время в городе Среднеколымске, но об этом позже. Как обычно, наше путешествие началось с кормления нашей кормилицы реки. А потом мы гуляли, катались на буране, осматривали местные красоты. И вдруг откуда ни возьмись, перед нами возник сам царь Пушнины, его величество Соболь. Он легко ходил по рыхлому снегу и любопытно наблюдал за нами. Трудно представить каникулы без вылазок на природу, которые уж точно никак не обходятся без шашлыков. Эх, хорошо на природе! Чистый воздух, шашлыки, приготовленные собственными руками и хорошая компания. А также мы не упустили шанс заглянуть в бабушкин сундук со сладостями. Целыми днями мы катались с горки, на санках, на ледянках и даже в тазике. Наверное, это самое любимое занятие детворы. Потом я показала своей сестренке следы разных зверей. Это, например, заячья тропа. А это следы куропатки. А тут полевая мышка, бегая по снегу, решила нырнуть в сугроб. А тут целая тропинка разных следов, и за нами наблюдает любопытный соболь. Как раз во время наших каникул прилетели пуночки. С появлением пуночек начинается долгожданное потепление. А вечером луна показалась во всей красе. А вечерами мы наблюдали за северным сиянием. Это волшебное зрелище, которое завораживает своей красотой. По-моему, нам очень повезло родиться на севере. Ведь многие люди мечтают увидеть это волшебство своими глазами. Пока мы веселимся, наблюдаем красоты, моя бабушка зря времени теряет. Она посещает клуб бабушек Агохай в городе Среднеколымске, в котором заведует Винокурова Ольга Алексеевна. Они танцуют народные танцы и танцы народов мира, участвуют в конкурсах, занимаются рукоделием и проявляют себя по интересам. Многие из них занимаются йогой, восточными танцами и моржеванием. Без них не обходится ни одно мероприятие в городе. Честь и хвала нашим дорогим бабушкам, они такие молодцы. Пусть еще много-много лет они радуют своим творчеством своих земляков. Моя бабушка с удовольствием занимается в клубе и одновременно готовится к поездке на любимый участок Махсу-Аллах. Вот так проводит зиму моя бабушка.
На обратном пути мы не упустили возможность посмотреть на круглый, как блюдце, озеро Чагуртала. Этот пруд круглый, как глаз земли. Есть легенда, что давным-давно был в озере бык-щука. Он не позволял измерить глубину пруда. Шаман чудесным заклинанием бык-щуку все же победил, отвел угрозу от людей. Теперь и солнце, и тайга в него как в зеркало глядятся. Весенние каникулы пролетели очень быстро, но любовь к родной природе не забывается. Мы любим и ценим ту красоту, которую дарит нам природа.